Здравствуйте, дорогие зрители! Уверен, этот ролик будет вам полезен, ведь он посвящен проблеме, которая часто застает людей врасплох. Серные пробки – тема сегодняшнего выпуска. И я дам вам полезные советы, проверенные практикой, которые позволят свести к минимуму осложнения при самостоятельном удалении серных пробок в домашних условиях. Добро пожаловать на прием к доктору Храмову. Знаете ли вы, что наличие ушной серы – это признак здорового уха, а отсутствие серы – это тревожный симптом? Дело в том, что ушная сера выполняет защитную функцию. Она задерживает пыль, обладает противомикробными и противогрибковыми свойствами. И если вы постоянно пытаетесь досконально очистить ваши уши от серы, то знайте, вы повышаете риск развития в них различных заболеваний. Так что идеальная чистота ушей – это скорее минус, чем плюс для здоровья. Попробуем разобраться, почему возникают серные пробки, если ушная сера – это хорошо. Давайте по порядку. Серная пробка – это скопление большого количества ушной серы, которая закупоривает наружный слуховой проход. Проблема эта довольно распространена. Часто она возникает внезапно, например, после купания в водоеме или после принятия душа. Почему же сера скапливается? Или почему у некоторых людей серных пробок не бывает вообще, а другие постоянно обращаются с этой проблемой к врачу? У этого есть несколько причин, и давайте с вами вместе разберем основные. Первая причина – это анатомическое строение наружного слухового прохода. Например, его извитая или конусовидная форма способствует скоплению серы. Вторая причина – это генетическая особенность, так называемый наследственный фактор. Просто у кого-то сера сухая и легко выпадает сама, а у кого-то она мягкая и пластичная, как пластилин. Сюда же можно отнести избыточный рост волос на входе в наружный слуховой проход, что задерживает серу в ухе. Третий фактор – это окружающая среда. Представим, если ходить осенью и зимой без шапки, то организм, защищаясь, будет вырабатывать больше ушной серы. И вы сами, наверное, на своем опыте можете это заметить. Четвертой причиной могут быть различные заболевания кожи. И пятая причина – это неправильное соблюдение личной гигиены, а именно неправильная чистка ушей. Меня иногда удивляет, когда приходят пациенты и говорят, что предыдущие врачи, и в частности отоларингологи, запретили им чистить уши ватными палочками. Я со своей стороны, как сам лор-врач, что могу сказать? Еще когда я был школьником, студентом, я не знал своей специальности, и я чистил уши ватными палочками. При этом у меня не было никогда серных пробок. Сейчас, будучи врачом, я также продолжаю чистить свои уши этими же ватными палочками. Чистить можно, но только правильно. И я вам покажу как. Для того, чтобы правильно чистить уши, необходимо хотя бы немножко знать анатомию наружного слухового прохода. Все дело в том, что ушная сера вырабатывается в наружной части наружного слухового прохода, так называемом хрящевом отделе. В глубине наружного слухового прохода, ближе к барабанной перепонке, у врачей это называется костный отдел, серных желез нету и сера там вырабатываться не может. Поэтому, когда вы чистите уши, не стоит пропихивать ватную палочку или какой-то другой инструмент глубоко. Весь процесс должен происходить снаружи. Итак, как же правильно чистить уши ватными палочками? Дам вам несколько советов. Первое. Делайте это сразу после каких-то банных процедур, например, после принятия душа, пока сера размягчена. Второе. Берите ватную палочку возле ватной головки. Это своего рода будет предохранять вас от повреждения барабанной перепонки. И третье. Чистите уши только в наружной части наружного слухового прохода, а именно круговыми движениями очищайте серу с кожи наружного уха. Но что важно, детям чистить уши ватными палочками действительно противопоказано. Их слуховой проход намного уже, чем у взрослого человека. Как понять, что у вас образовалась серная пробка? Самые частые жалобы – это заложенность и снижение слуха, который возникает, как правило, после попадания воды или во время чистки уха ватной палочкой. Что делать в таком случае? Как поступить? Самое правильное – это обратиться к врачу. Я понимаю, что бывают обстоятельства, при которых нет возможности попасть на прием к специалисту. И человек решает сам удалить серную пробку в домашних условиях. Поэтому я подготовил ряд советов, которые позволят
свести к минимуму возможные осложнения. Процесс удаления ушной пробки можно условно разделить на два этапа. Этап первый – это растворение ушной серы. Используйте для этого специальное средство, например, ацерумен или ремовакс. Закапывать средство необходимо по стенке наружного слухового прохода, чтобы не допустить образования воздушной пробки. На втором этапе, после растворения пробки, необходимо вымыть ее водой. Для этого используйте обычный 20-кубовый шприц, без иглы и теплую кипяченую воду. Перед промыванием ушную раковину необходимо оттянуть вверх и назад. Это выравнивает слуховой проход и облегчает удаление серы. Запомните, не пытайтесь самостоятельно избавиться от серной пробки, если: первое, у вас есть перфорация барабанной перепонки или другие заболевания уха. Второе, если слух пропал внезапно, без видимых на то причин, так как это может являться симптомом более серьезного заболевания, например, инсульта, и требует срочного обращения к врачу. И третье, нельзя самостоятельно удалять серные пробки детям. Моя задача, как врача, предостеречь вас от опасных процедур и помочь избежать последствий самолечения. И поэтому мой главный и последний на сегодня совет: доверяйте свое здоровье специалистам, не лечите себя сами. Подписывайтесь на канал и задавайте ваши вопросы в комментариях под этим видео. С вами был доктор Храмов.